меня тут много живности под лодкой, потому что я даже еду скидываю под лодку, кормлю. Душ тоже есть, вот он. Но, ребят, скажу честно, у меня тут ключи от всех этих элитных комплексов вокруг. И, холодный душ, это я не в Индии 15 лет назад в Гоа, где мы холодным душем мылись. Все-таки, Марина Дель Рей. Либо ты идешь вот в этот обычный душик у нас, вот там вот, когда ты заходил, там такая постройка, там уборная и душ. Ага. Вот там мы сейчас будем еще выходить, я тебе покажу. Но я хожу через дорогу в суперэлитный комплекс Амли. У меня есть ключ, вездеход, и спортзал, и сауны, бани.